Доброго дня, це програма Народна Думка. І я її ведучий Євген Ошарін. Сьогодні в нас до городян наступне питання. Як ви готуєтесь до 1 вересня? Ну як. Ну, там може тетрадки трапки там ручки. Пока, що ні. то ні. а коли збираєтеся робити? Ну, ближе, початку сентября. Нікак. Вообще никак. Нет. А когда вы будете, допустим, уже конкретно подготавливаться? Наверное, ближе к первому сентября. А, а что вы будете делать? Наряд выбирать. Наряд. А да. там книжки, тетрадки. Ну это само собой. То есть наряд важнее всего. Да. Ну я учусь на заочном, поэтому у меня не нету подготовки. Нет. Ну а там купить там тетрадок, книжек? Нет, зачем? Что там, там всего чуть-чуть. А где вы учитесь? В Харьковской академии. На кого? На дизайнера интерьера. Как всегда, школьная форма, тетрадки, ручки. Ну, я хотела бы купить юбку, блузку, пиджак. А у вас есть какая-то определенная школьная форма? То есть там белый низ, черный верх? Да. Готовим ребенка, Сидим, пьем кофе, отдыхаем, наслаждаемся. А где вы учитесь? В Киеве, в торгово-экономическом университете. А наряд уже выбрались на Еще нет. А что вы хотели? Наверное, каблуки, потом юбку и блузку. Вообще можно ходить как хочешь, но мы стараемся придерживаться какого-то типа, чтобы было красиво. А на кого учиться? Менеджмент туристического бизнеса. Книжки там просто читаю, пишу там, ...дитина доросла, тому я вже, скажімо так, не готуюся саме в плані то, підготовки канцтоварів. або такого, такого вибирати форму, вибирати канцтовари, вибирати десь, можливо, більш такі дешевші магазини. Тому що це все реально. А форма яка і зараз до можна бути? Чорноміс, білояр? Ну, я вважаю, чесно кажучи, я працювала в освіті, я думаю, що це не обов'язково. Я наприклад, б, наприклад, дуже задоволення, мені дуже подобається, коли діти зараз в вишиванках. Вышиванка, я думаю, что это, в принципе, хорошая форма на все с первого по 11 класс. Можно, навіть так. Не знаю. Дела кабинет. Кабинет. Да. А какой? Торикмаферс. Я понял. Ну, то есть вы уже отучились. Мы уже давно работаем. Я понял. У вас свой кабинет будет. Да. вы хотите в первом сентября. Подготавливаем детей к школе. Я понял, что сделать им хорошие, красивые прически. Конечно. Чтобы были все такие красивые, как вы. Спасибо. Вообще нет. никак? Нет. То есть даже на себе не <с> Пока нет. А когда собираетесь это делать? <с> ну, в конце, в конце августа. А что будете покупать себе? Форму. Школьную? Да. Черный низ, белый вверх. Да. Наоборот. Я... Еще покупать книжки? Конечно. Новые будем. вещи? Да, новые вещи. Будем. А что бы ты хотела себе купить на 1 сентября? Новый портфель. Новый портфель? Интересно, а какой? Расскажи. Ну, взрослый. Мы не на Украине готовимся. Я понял. Ну, вообще, как-то готовитесь. Да, вообще купили рюкзак. Мы из Израиля, ну, готовимся как а что вы покупали ребенку? Школьную форму, книги? У нас нет школьной формы. У нас должна быть однотонная футболка и Знак в любом школьной. магазине доставить а нам школьную. Ранец купили, да. да ранец купили здесь. Купили. А ранец какой? Рюкзачок? Да. да. А тебе нравится учиться? Да. А в каком ты классе учишься? Закончила первый. Первый? Закончила. А сколько лет будешь учиться? Не знаю. Никак. Никак? Ну, вообще? там, в школу, может, скупляетесь, готовить. Ну да, скупляемся. Я так понял, что самое модное сейчас то вещи себе купить, правильно, в школу? Не только. А что еще? Карандаши, линейки. А в каком ты классе учишься? Я? В седьмой перехожу. В седьмой? А ты? Я в девятый перехожу. В девятый? А ты как готовишься? Почему? В школе. В школе хорошо, там, друзья, весело. Ну, понятно. А вообще, какие-то особые приготовления есть Помимо того, что там другие тетрадки. Mm -mm. Нет? Одежду. одежду. Ну главное модную одежду. А, да. что, а что ты хочешь себе купить? Новые туфли. Mm -hmm. Заставляют ходить в школьной А В одной школе, да? Мы ну, ходят. Да. Мы да. в том, чем ходим. Я бы, а ты в чем ходишь в школу? Ну, иногда в школьной форме, иногда в обычной. В обычной. Когда холодно, в обычной. Приклады там решают задачи. Читаю книжки, там вещи подготавливаем. А какие-то вещи подготавливаем? Ну, там школьную форму, там... Купим новые вещи, там тетрадки. Ну, а что? какие новые вещи мы разрешают носить? А, ну, школьные, ну, просто черная, белая. То есть, а в джинсах уже ходить нельзя в школу? Ну, вот в этих можно. Ну, то есть в темных. Че в темных. Да. А то есть так уже как хочешь. Не, ну можно, чем на синий там прийти, ну как бы это. У нас просто не, это не так строго. А я из другого города, с я Комсомольска. Понял. Я понял. А как вы там будете готовиться? Обувь, да? да? Ну пойду, скупимся, одежду, все. То есть книжки вам выдают? Да. А одежду какой будете покупать? Юбку, штаны. Опять же, черный низ белый. Да. С вами была программа Народна думка І ведущий я Евгений Ошарин та оператор Артур Ефимов. Дякую за ответы, специально для МИСТ ТВ.